под каждой елкой по снегоходчику, посмотрите. Wide open. Не понял сначала, блядь. Веселуха в ручье, прям огонь. Илья, что вы делаете? Расскажите. О, вот это лайфхак. Нижнее отделение, он уже третий раз открывает одно. Илюх, скажи, а мы сегодня твою группу увидим? Ну, в бане мы. На себя ломай его, Жень, давай с газом. С газом больше, ломай его на себя, проскочишь вперед ветом. Как в прошлый раз. Не надо сюда ехать, да? Вау, поехали. Вечер перестает быть томным, и спонсор этого веселого вечера — Polaris. Месье, да вы гурман. А новые снегоходы все приходят и приходят. Вот два G5. Это, к сожалению, не мои снегоходы. Эти снегоходы куплены для проката. И сейчас их нужно обкатать, правильно обкатать. И мне с утра предложение поступило, типа, езжай на них. Но нет. Сегодня у нас тоже хорошая катка, поэтому я поеду на своем снегоходе. Плюс эти снегоходы только что собранные. И нужно съездить на них куда-то недалеко, чтобы понять, что все действительно правильно поставили. Но мой снегоход уже где-то на подходе, так что скоро я буду кататься на таком же красавчике, только на черном. Уже выезжаем. Я сегодня падаю на хвост к воеводе. У нас сегодня группа из Иванова. Что будет, ребятки, погнали! Так как снега не было уже 2 недели, а нам нужен склон, где нет ни единого следа, поэтому приходится уезжать очень далеко от поселка. Поэтому мы едем, все еще едем по реке, похожей на хайвей. И, честно говоря, в какой-то момент я подумал, что в этом и заключается каталка с воеводой, куда-то ехать по путику. Такими трейлами у меня скоро закончится бензин, а каталка еще не началась. Кстати, Илюх, а если еще немножко проехать пару километров, то можно в Кемерово заехать. Не Кемерово. Мы сейчас реально ехали, наверное, час, да? 45 минут. 45 минут. Мне показалось час. 30 километров. 30! 30? Да. Вот эти руки, они беспомощны. При том, что ехали внизу по реке, там такой мороз, просто вообще. Всех в пуховиках, сейчас раздеваются, на солнышко заехали. В общем, приехали, начинаем кататься. Как только заехали на склон, стало понятно, что ради такого снега и ради таких мест стоило ехать час по путику. Снег бомба, склон нетронутый. Естественно, пока я упаковывал камеру, ребята сразу же заехали наверх, и мне приходится их догонять. Разгоняю снегоход, а ехать некуда. Хапоэр. Еду в другую сторону. Снег позволяет ехать в хорошие углы. Так, следы идут наверх, и мне туда же. Этот склон интересен не только хорошим уклоном, но и тем, что он неравномерный. Есть вот такие небольшие шапки, надувы, и в целом по этому склону очень прикольно ездить. Поперек склона снегоход едет уверенно, а вот вверх в лоб начинает свечить, поэтому подниматься нужно галсами.
Таким образом, заезжаю наверх, но ребят нигде не видно. Чуть спускаюсь. Прыжок. Мягкое приземление. Снег, огонь. Так, надо посмотреть на навигаторе, кто где. А вон едет кто-то. О, Илья. Отлично. Котик очень бодро едет, несмотря на серьезный уклон. Ебать, вообще жара. Евгений, ваши комментарии? Да, линз, конечно, костюмчик после Клима, как вообще, как прям родной, такой мягенький, тепленький. Что-то мне не зашел Клим. Клим? Так это давно известно. Про Не, Клим. ну кому-то нравится. Не, ну да, кому-то нравится. Олег вон в Климе катает. Да, просто в другом не пробовал ни разу еще. В другом не пробовал, говорит. В общем, у нас сегодня банда. Сколько, Илюх, у нас человек сегодня? 15 человек. У нас просто сегодня... Леха, а у тебя все нормально с снегоходом-то? Под каждой елкой по снегоходчику, посмотрите. И с той стороны тоже. Он уже подъехал. Он наверху. Набор инструмента Snow Division выручает в любой ситуации. Нет, второе отделение. Здесь кроме самого инструмента есть еще изолента вюртовская, фиксатор резьбы, холодная сварка. Все необходимое для того, чтобы отремонтировать, если что-то случится. Нижний надо, вот, два отделения. В одном инструмент, в другом мелочевка разная. В том числе съемник пружин. В общем, отличный инструмент. Всегда со мной. Выручает в другом нижнее отделение. Он уже третий раз открывает одно. Ссылочка в описании, ребят. Заказываем, пока есть в наличии. Вот. Открываешь. А, вот еще здесь. Вот, да, вот здесь вот она лежит. Кармашек такой. Топчик. Илюх, вчера... Слушай, у меня на унимоге меньше было инструментов. Вчера в комментариях спрашивали про перчатки. Скажи, как называются и что это за перчатки? Короче, это перчатки, не знаю, третий год уже говорим, перчатки для ловли краба. Крабовые. Они есть коротенькие такие, в облипочку. Ну, я раньше был всегда против этих перчаток, но они реально лучше, чем вот те коротенькие. Но они лучше, когда жара. Слушай, ну сейчас сколько на улице? Вот сейчас Дубасе самое то. Подогревчик включил. Мне не подходят. Я пробовал, чуть не отморозил руки, поэтому скиду грипп. Не, ну сейчас по Ивановке ехать, конечно, я тоже в них не ехал. Воевода в прошлом просто краболов. Да. Посади же огонь. А что хотите сделать? Не знаю, что. Да. Ну, в общем, без инструмента в горы лучше не ездить. Да, у нас инструменты но только не здесь. Вот там. Да. Да, Саш. Очень быстро искатали склончик и переезжаем на следующий. Естественно, пока я упаковывал камеру, все ломанулись вперед, и мне приходится ехать по следам. Третий. Это теневой склон, здесь снег еще пухлее, да плюс к тому, что темп передвижения очень высокий, поэтому приходится всегда ехать на хороших ходах, не сбрасывая скорость. Права на ошибку практически нет. Оп, пенечек. Объехал. Ух, слава богу, пронесло. Так вот можно подвеску оставить, при том, что едешь всегда на скорости. Конечно, когда начинается хороший уклон, то скорость нужно сбавлять, потому что на хорошем уклоне на скорости нет контроля. Оп, хапоер. И еще важно соблюдать дистанцию с тем, кто едет впереди. Олег. А то, так делая хоповер или реентри, можно приземлить на товарища. Еще один хоповер.
Теневой склон, конечно, кайф, но есть и минусы. Не видно рельефа. И холодно. Так, Олег остановился. Нужно свериться с картой. Хорошо, на гарме не видно, кто где. Надо ехать вниз. Мультик про крота из детских, знаешь, вот, Женя. Мультик про крота. Очередная наша остановка. У нас там 15 человек, но пока что только мы вот здесь остались, остальные где-то там. И то мы тут не могли встретиться. Большие просторы, большие склоны. Туда уже равнина начинается. Мы на краю гор находимся. И здесь вот такие ручьи, такие склоны, шапки. Встали на солнышко, чтобы потеплее было, потому что в низине там морозит. А здесь плавится все. Слушайте, красота вообще. Я аж запыхался немножко здесь по этому склону работать. Иногда такой пухлый-пухлый снег, а иногда наст выбивает. Поэтому скорость особо не наберешь, но едется все хорошо вообще. Ну что, господа, как у вас настроение? Огонь. Там внизу ручеек красивый такой. Да, сейчас поедем туда. Поедем. Сейчас чаю попьем. Налево приток вот сейчас будет. Он короткий, но такой кайфовый. Там первый, второй. Вообще кайф сегодня, погодка. Вчера пасмурно было, а сегодня синее небо, солнце. Душа радуется. Погнали дальше. Веселуха в ручье, прям огонь. Там вон еще ребята сидят. Олег! Слушайте, так весело вообще. И ручей, он в основном весь открытый. И приходится вот по таким шапкам перепрыгивать. Как бы хорошо, когда идешь ходом, газ зажал, бах-бах. Немножко затупил, туда. Но мелкие ручьи, все нормально. Воевода там курсирует от одной группы к другой. Ну, кстати сказать, вот в ручье более безопасно, чем вчера было. Во-первых, здесь снега больше. Во-вторых, даже если что-то пойдет не так, снегоход просто упадет в ручей, в воду немножко. А вчера, если ты отпускаешь снегоход, то он пах, на молекулы. Еще одна наша остановочка, пока ждем банду. Опять каши мало поел с утра, надо будет заставить его. Пока ждем банду, пилим вот такие стеночки. Сегодня, конечно, кайф. Тут абсолютно не страшно. Вчера было немножко страшновато. О, еще подъезжают. Ноги, да? Что-то с ногами не так. Отлично, отлично. Еще одна стеночка у нас. Воевода подъехал. Сейчас всех собираем. А у нас сегодня весь день такой. Мы всех собираем весь день. Кого-то всегда не хватает. Шеф, ну
Ну что, смех-то будет сегодня, нет? О! Олег, Воркута! Турбо! Вчера вообще исполнял. Ну и сегодня. Технично. Где там накопан камшей? Да воздух поворотом. А этот ей говорит. Так, первая потеря. Обветки. Кто считает, что защита рук не нужна, вот можно посмотреть. Вот неповрежденная, вот поврежденная. А вот ветка могла бы попасть по руке, и было бы очень неприкольно. У нас обед. Такая большая банда, еще сейчас люди подъедут. Ручеечек. Дан-дан-дан, издолбленный весь. И там вот склоны, все это непиленное. Здесь вообще мы очень далеко уехали. Фотосессия. Фотосессия идет. Кстати, тут особо далеко и не надо ездить за контентом. Он сам приезжает. Обедаем и подъезжает контент. Все хорошо. Илюх, как у тебя тяга рулевая? Нормально? Тяга, правильно говорить. Тяга. Сегодня все равно поменяем, это буду водить запас. Отлично. Вот, значит, вчера все правильно сделали. Выправили, поставили, еще можно катать и катать. Wide open. Что? Wide open. Ты не видел? А я подъезжаю. Wide open – это широко открытый. Так на сленге обозначают полный газ. Как раз подъемчик, где можно зажать газ на полную. Лыжи практически не касаются снега. Снегоход едет только на гусеницы. И чем выше поднимаюсь, тем уклон становится круче. А впереди по курсу вообще шапка, на которую заскочить будет практически нереально. Делаю реентри с выходом. Жесткое приземление, но тем не менее. Так, мне нужно в другую сторону. Хапуэр. И поехали восходящей траверсой вверх. Причем стою на одной подножке, а лыжи вверху. Оп, колбаснуло. Все, заехал. Отлично. Как его зовут? Илюх, скажи, а мы сегодня твою группу увидим? Ну, в бане. Они ровно на наших Встречаемся в следах 8 часов в баре, да, как обычно. Илюх, на наших следах наверху стоят, ровно на наших следах. Но они едут по следам. Леха, ты стоишь ровно на В общем, сегодня мега супер катка. Илья, да, у меня контент. Вот такие вот склоны. Ой, кайф. Все не тронуто, потому что мы уехали, 30 километров начинали кататься. Молния разошлась, сейчас попробуем подмотать. А то я еду по открытому городу. Порванный комбез к новому комбезу обычно, поэтому все хорошо. Мы 30 километров отъехали от Приискового, начали кататься и удаляемся сейчас все дальше и дальше. Уже 4 часа, солнце уже к горизонту клонится и скоро будет темнота. А ребята где-то там еще. В общем, контент будет сегодня. Так, Илья, что вы делаете? Расскажите. О, вот это лайфхак. Космические. А, ты даже так приклеиваешь, а я обычно приклеиваю на стельку. А ты инструкцию читай обычно. У него такие лапы, он приклеил, ему только на пятку хватило. Это уже к вечеру все готовятся, утепляются, потому что будет, похоже, не очень жарко. То есть это наклеивается на клейкой стороной к ноге. Да, да. Я всегда наоборот. Буду знать. Век живи, век учись. Дураком умрешь. Вот посмотрите, какие правильные брейсы, кстати. Элитный. CTI. Сейчас уже не купить их. Да. Сейчас их уже не купить. Раньше они стоили, до всей этой темы, 210 тысяч рублей. 210 за пару. Алексей. У меня вот эта вот штучка отвалилась. Алексей. А у меня с этой стороны тоже потерял. А, да. Ну-ка, подожди.
Вот, да. А не почему-то с этой стороны отваливается, видимо, снегоход зажимаешь. Алексей, Ау! вот, тоже одни из... Да. Ну, такие красивые, лакированные, но российского производства. Нет, хорошие, и те, кастомные, под колено сделанные. Это защита уровнем выше, чем обычные щитки. Это брейсы, держат сустав. От скручивания. Ой-ой-ой, красиво, красиво. Ручеек огонь. Воркута ждет без спичек. Нормально. Жень, помощь нужна тебе? Я иногда не понимаю, как... В кустах там засел. Как это говорится, вечер перестает быть томным, а у нас уже вечереет. Посмотрите, у нас закат, закатное солнце. И мы где-то в 50 километрах от дома. Это река, это уже не ручьи. Мы выехали в такую... Так, еще один претендент. Заехать вверх? Нет, не будет. Попробовали вверх долбануть, но там такая отвесная и жесткая стенка. Ты вроде заходишь, бьешься и назад разворачиваешься. Фу. Так, наша банда здесь, а вот банда воеводы неизвестно где. А, вон есть, да. Им еще спуститься предстоит. Газони, чтобы все дальше прошел. На себя ломай его, Жень, давай с газом. С газом больше ломани его на себя, проскочишь вперед метр. И сюда его вниз отпустишь. Да, это вот, ну, видео типа, да ладно, там можно газануть легко, но на самом деле, когда стоишь там и смотришь на эту отвесную стенку, еще здесь внизу промоина, то как-то жизнь играет другими красками, скажем так. И громкие эти артикеты, конечно. Да. Да сразу побольше газу, да, чтобы ты поставил его в нужное положение тебе. Не так, что жин, будешь все глубже и глубже закапывать его. Газани нормально, чтобы у тебя выскочил оттуда, метр проехал. Вот. Газу, сейчас еще он тебя зал покинется. Нормально отгазани, чтобы он тебя... Да, вот так стал. Давай, газуй. Тебе гусеница надо пропилить ему дорогу. Ну вот, все хорошо, все получилось. Там прыжочек был небольшой. Сейчас из ручейка достанем и едем дальше, наконец-то. Как в прошлый раз, не надо сюда ехать, да? Поехали. Да, помните прошлый год? О, вот это да, нет, здесь точно не надо спускаться. Ну, можно спуститься? Ну, один раз. Не, вот отсюда раз зашел здесь. Вот. Ну, туда понесет, это точно. Пойди, я поднимался. Такой угол, конечно. И там обрыв, и промоина. Все, поехали в объезд. Не будем повторять ошибок прошлого года. В прошлом году, напомню, мы также спускались, и лавина пошла.
И человек в лавину попал. А этого нам не надо. Вечер снова перестает быть томным. Давай полный газ. 3 секунды и котик на свободе вообще. Конечно, лопаты у него знатные. Хорошо цепляет и выскакивает. Мы заехали тут в какой-то блудняк опять. И не можем оттуда выехать. А там народ на речке еще газует. Ладно, едем дальше. Вечерело. Мы ехали в сторону дома, и один из поларисов заглох. Возвращаемся назад. Снегоход попросту встал и не едет. И, соответственно, сейчас нужно что-то делать. Мы возвращаемся назад и будем смотреть ситуацию. Вот, собственно, ребята стоят, уже его разобрали. Вечер перестает быть томным, и спонсор этого веселого вечера — Polaris. Подозрение на бензин пока что бензин кончился. Что-то там вообще. Женя уже пуховичок одел, да все уже пуховичок одели. Потому что температура понижается. Прямо вообще, конечно. Смотри, вон ЖК, пачку. Ух ты! Новые. Да, кстати, нужно с собой всегда свечи иметь. Как можно больше. Да, тут упаковочками ребята покупают. Ну и здесь как-то все в снегу, не очень хорошо. Кстати, у Polaris такая особенность, у нее в стандарте стоят вот здесь места крепления для 2 свечей зажигания. И они сразу идут. То есть здесь ремень, свечник, ключ свечной и 2 свечи. Блин, конечно. Но мы далеко еще. Нам 19 оттуда и где-то 10, ну 30 километров примерно. А я буду Давай к Сане. Таким образом и переливаем, но он тоже пустой. Сегодня все пустые. У Олега турбо так уже пищит, наверное, минут 40. И он там, гора освещается, закат. Мы хотели встретить закат наверху, но пока не получается. Надо лыжи просто опустить, так чтобы он под наклоном стоял. Давай, Женя, а у тебя что, тоже опустить? Пользуясь случаем, пока решил одеться в пуховичок. Но вот эта модная защелка, она замерзла. Короче, с этим новым рюкзаком, с этой вот новой защелкой, Epic Fail, я не могу снять, потому что она замерзла. Старая лучше, которая такая просто друг в друга входит и все. О, еще пошел бензин. Олег себе в турбо заливает. О, свечи. Комплект на день. Сколько сегодня поменял? 4 и там 2. И 4, и там 2. Всего 5. Ну, одна осталась нормально. Ага. Нужно с собой свечи возить. Да, конечно, есть. Рахат Лукум, Сим Салабим. Что там? Все оказалось просто. Бензин залили, и все получилось. Ну и заодно свечи поменял. На новых свечах сейчас поедет. Поменяли свечи, перелили бензин, и не только в Polaris, еще и в турбу залили, и поехали дальше. Скоро будем дома. Наверное. Солнце садится и становится темнее. И кроме того, что становится темнее, становится холоднее. Поднялись из ручья наверх и стоим, любуемся закатом. А в это время нам сообщают, что еще в одном снегоходе закончился бензин.
Ждем, пока перельют. Перелили, едем дальше. До дома осталось около 20 километров. Проехали мы недолго, и еще в одном снегоходе снова закончился бензин. Ждем. Какой закат, ребята, какой закат, посмотрите. Это фантастика. Время фонарей наступает. Леха, Это время 19:00, фонарик Nightcore. Найткор. Да, отлично. А у меня Армитек такой же. Отлично, у Денчика тоже Армитек. В общем, да. Подожди, куда? Воевода Понимаешь, уже палит. Палит. Сейчас мы Олег будем уже, этот... Олег уже просто лезет ко мне за хот-догером. Олег, Доставай, как раз там все пропиталось салом. Воевода сейчас будет зажигать костер, потому как все обсохли. хот-догер. Так, так. Так, короче, этот хот-догер катался сегодня со мной весь день. Но он же знал, что он пригодится. Давай, сегодня. доставай быстрее. Мы, короче, понимаете, специально его не стали жрать. Олег, бери термос. Ночные катки лучше. Крафт Welding Special for Ветер. Ветер. Это? Ветер тут. Ветер тут. Давай, свети туда, а не в У меня камеру. только загорелось. Так, видишь? Вот это ебади. Нормально зашли. Это что, фольга? Да ладно, сейчас все съедим. Я так проголодался вообще. Так, аккуратно, парни. Давай, давай, пили еще. Уже прижимая. С другой стороны пили. Илюха, аккуратно. Все, пошла. Отходи. О, вот это да. О, уже начинается костер. Уже можно греться, несмотря на мороз 25 градусов. Ну, реально, даже в пуховичке уже так зябко. О, еще едут! Кстати, я все же открыл этот замок на лавинном рюкзаке с помощью зажигалки. Погрел и открыл. Поэтому я тоже в пуховичке, и мне замечательно. Костерком сразу так уютно, да, Женя? Тепло, уютно, удобно. Там лесозаготовки идут. Пилорама ППЛ-4. Там народ подъезжает. Как дела, парни? Нормально? Сегодня первый день, да, катаетесь? О, у костра как класс. Илья, что вы приготовите нам сегодня? Евгений Ли, Санкт-Петербург. Тебе привет, братец. Лосятина. Леха, наш с тобой. Это, да, самодобытая. Так, дайте Это мне вичку. наши друзья, питерские братулечки. Руками. А это уже другой вопрос. Кайф. Тушеночка. О, едут. Леха, Месьедовый гурман. Олег, на. На улице минус 25. Примерно по ощущениям. А у костра плюс 10. И можно спокойно ждать товарищей, пока они там перельют бензин с одного снегохода в другое. И, соответственно, приедут. Вы вовремя, пацаны! Что там? Барашка? Да, только пиццу заказали. Суши уже съели. Нормально все. На. Давай, подходите, грейтесь. Парни отогрелись, перекусили, и мы едем дальше. Снегоходы уже замерзли, и навигатор покрылся изморозью. Нужно хорошо прогреть, прежде чем двигать в путь.
Сказать, что мы ничего не проехали, значит ничего не сказать. Да, далеко не уехали, в общем. Опять у кого-то кончился бензин. Беда. Иваново, прием, что такое? И будем костер здесь жечь. Костер уже был. Ну, второго не было. Господа, я поставил фонарик. Потому как с ним гораздо удобнее ехать. Светишь спокойненько куда, голову повернул туда и посветил. Оп, оп. Такой луч. Отличный фонарик, проверенный. Так, как-то надо, чтобы меня было видно. Проверенный временем. Ссылочка под роликом. Заказывайте. Есть все в наличии. Вон, едут. Перелили бензин с одного снегохода в другой, и уже практически у всех по нолям. Вот-вот закончится бензин в еще нескольких снегоходах. А с фонарем ехать кайфово. Куда смотришь, там и видно, а не только впереди. Проехали опять немного. У Ильи в коте закончился бензин. Переливаем бензин. Где канистра-то? У Олега. На улице мороз, и снег хрустит под ногами. По мне бензина было. Ну понятно. По бензину-то и нет. Боюсь, рук забился в бетоне этом. Все снегоходы пустые. Может быть, в Поларисе будет бензин? Конечно, фонарь только у меня есть. Посвети, посвети. Все? Не-не-не, что там хуйня? Да там тоже нет. Вот, пустой. Не, идет. Хорош, понимаешь? Отлично, хоть у кого-то бензин остался. А я хожу, свечу фонариком и заодно снимаю. Так, ну и еще разочек. Артикет прошел 100 километров. 100 километров бак бензина. Масло мы проверим, сколько было. Вот доказательства, друзья. Посмотрите на одометр. Давай. Запускаю. Высота 1390, 101 километр. Но что-то не так с котом. На нажатие газа он реагирует странно. Нет, это опять та хуйня. Это не бензин, походу. Подожди. Видимо, котик хапнул воздуха. Такое бывает. Это реклама Артикета. Это бензин. Антиреклама. Пока мы упражняемся на морозе с бензином и артикетом, отставшие догоняют. Пока не попадешь вот в такую ситуацию, не задумываешься о том, что тебе нужен фонарь, что тебе нужны инструменты, пуховик и еда. Иду светить. У меня же только фонарь хороший. Ссылочка, кстати, вот будет в описании. Да там уже бензина-то не осталось, куда сливать? Но нет, немножко нацедили. Давай еще. Ой, все, огонь. Да. Добавили бензинчика и заново начинаем запускать артикет. А назад его перевернуть надо. Назад тащите. Похоже, не бензин. Кстати, такая же проблема была и на BRP на платформе XM. Он бывало не запускался, и его нужно было перевернуть через руль. Тогда бензин попадал куда надо, и двигатель запускался. Можно вниз его поставить?
наконец-то едем домой. И вот она, родная гостиница Следотель. Как кайфово увидеть эти огни, вы не представляете. А время уже позднее. Но несмотря на позднее время, нас ждут. Все, дома.